Привет! Очень актуальная тема. Хочу сейчас рассказать о том, как лечиться в Китае и какие медикаменты вообще с собой брать на первое время. Потому что, в общем, на раздупл у вас уйдет где-то месяц. Кажется, да что тут такого, приедем, да все купим, да там все есть, все просто. Оно, да, так и есть, но первый месяц вы будете в шоке, в трансе, и вы будете только начинать работать, вам нужно будет готовиться к урокам, въезжать в это все. В общем, нужно, чтобы кое-что было уже готово, и чтобы вы знали, что делать вдруг что. Значит, я скажу, какие мы медикаменты с собой взяли, какими мы воспользовались, и еще воспользуемся, скорее всего, и какие мы уже здесь купили. Значит, первая проблема, которая у вас здесь будет по поводу здоровья, это кашель. Смотря в какой город вы попадете, но в очень многих городах есть смог. И будет такое, знаете, как першение в горле или вот сухой кашель. Не то, что как у нас вот заболел, и ты там кашляешь, что-то отхаркиваешь, там, ну вот так вот, да, нет. Тут просто вот здесь вот у вас будет сидеть этот кашель, даже горло особо болеть не будет. И будет такая захрипшесть такая вот. У нас супер экологически чистый райончик. У нас город окружен горами, и все супер чисто. Один какой-то маленький заводик в городе, супер маленький, непонятно, что он там производит. Больше ничего в округе такого загрязняющего нет. Но все равно из-за того, что на уроках приходится очень громко кричать, говорить. У меня 20 человек в классе, и все они, конечно, дикие, потому что первый класс, и нужно как-то обращать их внимание, и это только голосом. Китайские учителя орут на них так, что я не знаю, откуда у них такие голоса берутся, и как они не захрипают. Ну вот я захрипла. И оно вот здесь вот сидит, этот кашель, что делать? Я сейчас покажу, что мы купили и что мне помогло. Вот реально конкретно помогло. Так, 3 штуки. Вот запринтскриньте даже запринтскриньте себе сейчас вот эти вот лекарства, покажете в аптеке, реально помогает. Вот это вот сиропчик такой. Мне вот этой бутылочки, там внутри бутылочки, я уже выпила и выбросила, хватило, чтобы вылечиться. Значит, вот такой вот сироп, его пить нужно 3 раза в день по 15 мл. Дальше. Боже, что это? Это чаек. Там в такие пакетики, в пакетиках чаек, тоже надо пить его 3 раза в день по пакетику. Тоже очень хорошо помогает. Но самое крутое лекарство, это вот такие вот таблеточки от горла, типа как от горла. Но когда начинаешь кашлять и не можешь как будто бы остановиться, вот когда, например, ложишься спать, меняешь положение или что, то вот, ну, супер, помогает. Вот вообще, я 2-ю пачку уже купила на всякий случай. Вот такие вот таблетки. Сказали в аптеке, это постылки. Ну, то есть в нашем понимании такие прозрачные, вкусные таблетки, как стрепсилс, к примеру, да? Нет, тут не так. Значит, вот это вот такие вот обычные таблетки. Когда вы их начинаете рассасывать, они как порошком становятся. Ну, вот такие вот, как, ну, как, к примеру, я не знаю, септефри, вот это вот такая вот штука. Вкус. Первая таблетка это просто бред. Потом я уже привыкла. Какая-то целая куча, 1000 трав, короче. Но помогает. Супер. Вот. Запомните. Стоит 15 юаней, мега вещь. Вот эти штуки стоят, по-моему, по 25 и 30. В общем, вот это вот однозначно помогает. Если ребенок, у ребенка тоже такое будет по-любому. Ну, скорее всего, потому что я почитала вот на форумах, и у всех одна и та же проблема с детьми, вот этот вот кашель. Еще потому что куча больных китайцев ходит, они не привыкли болеть дома. Сопли, кашель, температура — это для них не болезни, они все ходят, сморкаются, харкаются, кашляют, и вот это вот все в воздухе тут витает у нас. Что для ребенка? Вот.
Тоже такой же чаек, другой, той же фирмы даже. Чаек для детей 3 раза в день, такой чаек. Потом сиропчики. Только сиропчик не так, как у нас в бутылке идет, да? А вот сейчас покажу. Очень интересно и удобно. Смотрите. Вот такие маленькие баночки. Тут трубочки. Прокалываешь, ребенок сам выпивает. Если до 5 лет, то половинка 3 раза в день. Стоит тоже около 30 юаней. Очень хорошая вещь. И еще мы заказали американские вот такие вот чупа-чупсики от боли в горле. Вот так, тоже Мишка их съел уже целую пачку. В общем, лучше ему. И еще я даю, конечно, когда начинает вдруг такой приступ кашля, вот кусочек вот этой таблеточки сразу же снимать. Вот это какой-то magic просто. Отличная вещь. Конечно же, еще, кроме вот этого всего лечения, нужно пить какие-то витамины здесь, потому что здесь надо много чего делать, въезжать много чего. Нужно, чтобы была какая-то энергия, и когда уже начинается осень, один день жара, другой день холод, и вот изменение температуры, в общем, надо какие-то пить витамины. Мишки, вот я в Инстаграме уже выкладывала, подписывайтесь на Инстаграм, кстати, вот, там я пишу другое, тут одно, там другое. Вот, такие вот витаминки Мишки взяла. И вот себе витамин С, 300 таблеток, отлично. И еще я пью чеснок, вот, потому что из-за погоды, ну, в общем, для иммунитета. Так, вот, это то, что здесь мы покупали уже. Что мы взяли с собой? Что вам нужно взять с собой? От комаров штука. Мы ею еще не пользовались. Не знаю почему, потому что Миша ходит, убивается, у нас белые стены. Вот, в общем, от комаров. Не знаю, действует оно на этих комаров местных или нет, но комары тут есть. Притом они не такие, как у нас, вот жужжат над ухом, жужжат, не. Они просто молча подлетают и кусают. Молча. Они не жужжат. Их мы взяли кларитин, лоротидин, вот это вот такое от аллергии, потому что вдруг там аллергия на этих комаров или еще какая-то штука укусит. Вот, надо. Мы уже пользовались. Потом, чтобы пережить перелет, это обязательно, не пожалеете. Возьмите с собой кофеин и мелатонин. Не пожалеете. Кофеин для того, чтобы взбодриться, а мелатонин для того, чтобы наладить режим сна. Потому что у нас, например, 5 часов разница с Китаем, уже, наверное, 6, там время перевели. И, в общем, вы прилетите, а вам на следующий день скажут, выходите на работу. А как? Потому что вот очень сложно. Мелатонин очень отлично помог. Он не очень дорогой, в аптеках есть. Это я заказывала с Айхерба. Кофеин тоже, поверьте, поможет. Так, дальше. Ну, нурофен, конечно, возьмите. На всякий случай. Хотя здесь очень много всяких вот от простуд, от температур. Здесь это все есть. Ну, как бы среди ночи не побежите в аптеку, а так на всякий случай не помешает. Фервекс вот тоже взяли, тоже на всякий случай. Дальше, если вы вдруг решите готовить не дома и будете кушать не в школе, а где-то в китайских чифаньках, то вот такая вещь, как крион, бактерии, ионика это регидрон, и всякое тому подобное вам, скорее всего, пригодится, потому что травануться легко и просто, особенно где-то, если в жарком месте будете. Так, что еще? А, вот комары, укусы, да, кларитин от комаров и вот штучка помазать после укуса, потому что они бывают такие прям, реально, вот этим мы пользовались. И, солнце. Солнце, от солнца. Кажется, ничего такого, солнышко светит, так классно, очень классно, а потом сгораешь, и я уже даже пользовалась вот таким пантенолом, потому что сгораешь и не замечаешь, как сгораешь. Брызгалка от солнца, пантенол и солнечные очки обязательно, потому что постоянно вот так вот морщится, вот у меня уже тут такие морщины.
самое главное, самое главное, я еще не пила, потому что меня как бы здесь ничего не раздражает, я знала, что здесь так будет, и мне это интересно и прикольно, но кто не готов, пожалуйста, валерьяночка и еще какие-нибудь успокоительные, это мне в подарок на iHerb дали, вот я взяла. Вам оно очень пригодится, потому что если... Здесь, в общем, бесить может абсолютно все, так же, как вот... Мне это все очень интересно, очень, ну такое все для меня прикольное, а кого-то это может бесить, реально бесить. Потому что здесь все не так, ну абсолютно все не так, особенно если не знаете китайский вообще, то может бесить, поэтому... Вот эти вещи вам помогут. Все. Вот это я хотела сказать. Еще что-то. Вот. От насморка. Насморк тоже. Тут у всех он постоянно, особенно осенью. Что-то... У нас Маример, соль, пшикалка для носа. Все, больше ничего мы не пользуемся никогда от насморка. Оно и так отлично помогает. Вот. Ну, все вроде бы. Кстати... Кого бесило то, что дергается экран, вы заметили, что сейчас он стабильный. Мы купили наконец-то штатив. Теперь будете наслаждаться нашими видео. Подписывайтесь, лайкайте. Подписывайтесь на Инстаграм. На Инстаграм почитайте там, как у меня дети в школе. Как их родители сдают в эту школу. Как они тут рыдают, страдают. Ну и так далее. Я там всякое такое выкладываю. Вот так вот. Все. Не болейте. Бай-бай.